Вот, приходи через дорогу поживи, я вот живу в доме через дорогу. Приди и порыгай вместе со мной ночами, как я здесь рыгаю. Я здесь живу 54 года. За последние 4 года здесь можно сдохнуть. Работаю в Греке, работала лакокрасочной, работала Держинка. И нефтева заработала. Малейшее что-то контролировалось всегда, поэтому никогда не воняла. А сейчас контроля никакого нет. Говорите. Да, конечно, и поэтому нас конечно, 900 да. человек, а нас 990 тысяч. Не жалко? Да. Не жалко? Моего дитя тебе не жалко? Моей дочке 4 года. Она не может выйти на улицу. Мне ее жалко. Короче, не сделайте так, чтобы это все закрылось. Мы даем вам слово. Завалим здесь всю дорогу деревьями, ни одна машина не пройдет. Ляжем на рельсы. Пусть закрывается и за полгода ремонтируется. Послушайте, вот я вам даю слово. Или проблема будет решена, <связан> или я все их закрою. Вот и все. Вот, и все, вот и все. Других вариантов нет. Достали,